экскурсии мы сбежим и будем за руку гулять по пустому лесу. А я тобой просто одержим, ты моя бледная софт-гранж принцесса. Кровью напишу тебе комплимент на зеркале. Я помню жар от твоих волос и на одно плечо надетую наспех блузку, большой портфель, охапка роз. Ведь ты не девушка, ты искусство.